уважаемые участники, которые находятся в киноцентре, православном киноцентре имени Щепкина. Добрый день, зрители, которые смотрят нашу трансляцию на сайте Одноклассники, а также на сайте предварительного голосования «Единая Россия». Мы начинаем очередную дебатную площадку. И, собственно говоря, давайте мы поприветствуем друг друга, давайте поприветствуем этой аудитории. И сегодня у нас мы хотим поприветствовать следующих участников нашего предварительного голосования. Баткенев Евгений Игоревич. Константинов Наталья Алексеевна. Мельников Валерий Юрьевич. Жуканова Елена Васильевна. Жукова Алла Петровна. Уважаемые участники, уважаемые кандидаты, единственная партия в Российской Федерации, которая проводит процедуру предварительного голосования, это партия «Единая Россия». Моральный лидер, основатель партии Владимир Владимирович Путин отметил, что считают правильным, что кандидаты от «Единой России» на предстоящих выборах будут определены в пути честной и конкурентной борьбы в рамках предварительного голосования. На сегодняшний день оргкомитет отмечает, что в предварительном голосовании в рамках выбора кандидатов для участия в выборах депутатов Курского городского собрания участвуют 106 участников предварительного голосования. Данные с этой недели, есть некие обновления, но сегодняшняя цифра такая. Поэтому сегодня мы продолжаем нашу дебатную площадку. Мне бы хотелось вначале предоставить слово, во-первых, отметить, что за соблюдением регламента и юридической чистоты площадки наблюдают представители регионального организационного комитета. Сегодня у нас Татьяна Николаевна Соловьева, член регионального организационного комитета. Евгений Николаевич Марков. Мне бы хотелось слово предоставить Татьяне Николаевне. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники сегодняшней встречи. Действительно, партия «Единая Россия» достаточно широко раскрывает двери для тех, кто решил попробовать свои силы и участвовать в предварительном голосовании. И сегодня уже одна из площадок здесь отработала. Раньше в городе Курске на разных площадках состязались претенденты. И я бы хотела отметить, что в числе тех людей, кто хочет попробовать свои силы и участвовать в праймерис, в предварительном голосовании, с последующим участием в выборах в городское собрание, есть разные люди, я имею в виду разные люди по своим возможным политическим взглядам. Есть из них члены партии «Единая Россия», есть среди них сторонники партии «Единая Россия», есть среди них активисты Общероссийского народного фронта, лидером которого является наш президент Владимир Владимирович Путин. И мы надеемся, что как и прежняя площадка, так и сегодняшняя, и та, которая еще будет в течение дня сегодня, и другие площадки, которые будут вплоть до 26-27 мая, они будут проходить в демократичной, уважительной по отношению друг к другу обстановке и помогут нам, избирателям, в будущем правильно определить свой выбор. А для нас самая главная задача, чтобы действительно в городское собрание пришли достойные, грамотные, авторитетные люди, люди, способные консолидироваться для решения немалых проблем, которые есть как в стране, так и в нашем городе. И очень приятно, что на площадке сегодня выходят люди разного возраста, и опытные, те, кого мы достаточно хорошо знаем и по общественной работе, по работе и профессиональной, и молодые, начинающие политические деятели, надеемся, успешные. И нам кажется, что сочетание опыта, мудрости и молодости может дать очень хорошие результаты, сформировать достойный коллектив.